Александрович, слово надеется депутату Киевской областной Рады Качному Олександру Сталіноленовичу підготуватись к Бордюкову. Дорогие друзья, дорогие делегаты съезда, приглашенные, позвольте передать искреннее приветствие от Киевской области, от всей нашей делегации. Безусловно, мы, жители Киевщины, хотим подчеркнуть главный месседж, с которым мы сюда приехали. Мы хотим жить в суверенном, унитарном государстве Украины. События последних семи месяцев показали, что за это право нужно бороться. Что для этого нужны усилия всех, и руководства страны, и парламента, и каждого гражданина. Наверное, поэтому сегодня мы и собрались в этом зале для того, чтобы создать и объединиться в новое политическое движение, которое можно охарактеризовать движением здравого, здравого смысла, партии мира, сообщества взаимопонимающих людей. Здесь сидит команда, которая в состоянии побеждать. Мы создаем партию за развитие Украины. И время поиска различий между Западом и Востоком прошло. Идея нашей партии, нашего объединения, ⁇ найти и создать те идеи, которые будут объединять. И, безусловно, центральные области Украины должны взять на себя эту миссию и выступить с этими идеями. Эта партия становится мощным, сильным политическим движением при условии, если мы сможем охватить на идеях центризма, отсутствие каких-либо радикальных решений всех и на левом и на правом берегу. Нам пришлось пережить сложные времена, политически сложные, потому что те партии, которые сегодня составляли палитру политических сил нашей страны, все строились на вождизме. Это привезло, безусловно, к тому, что в стране Руководили вожди и просветало самодержавие. Это было и наши и депутаты, и э, члены партии «Наша Украина», «Батькивщина», «Партии регионов». Все это прошли и являлись заложниками ошибок их вождей. Сегодня впервые мы создаем партию, которая уже не на словах, а на деле строится на децентрализации. Партия, которая сегодня дает возможность регионам, тем людям, которые представляют сегодня, конкретные территории, стать лидерами мнений и войти в тот совет, который принимает решения в нашей партии. Идеи центризма, демократии, это те идеи, которые сегодня, в, данной, в данном случае, являются самыми актуальными. Украина сегодня находится в центре внимания всего мира. И наши идеи, наша позиция, наша новая политическая сила сегодня как никогда актуальна. Со мной приехала большая серьезная делегация Киевской области, в которую входят и депутаты областной рады, и депутаты районных рад, и главы районных советов. Нам хотелось увидеть и услышать, с чего мы начнем новое движение, с каких именно конкретных установ, принципиальных установ будет работать наша партия. И вчера на Пухоживольне раде мы обрабатывали и... Редактировали устав нашей партии. Это действительно устав нового, абсолютно под, нового подхода к созданию политической силы. Дорогие друзья, у нас все впереди должно получиться. Мы имеем большой опыт. В зале находятся те люди, которые всегда созидали, всегда показывали своим жизненным опытом успешность, возможность проведения тех реформ, которые мы сегодня перед собой ставим. Благодаря тому, что здесь в зале находятся и аграрии, и промышленники, и врачи, и директора предприятий, и предприниматели. Мы сегодня можем сказать, что люди, которые объединяются в партию развития Украины, это действительно успешные менеджеры государственного уровня деятельности. Спасибо большое за внимание. Успехов нам всем. Слово Бордюкову.